Друзья, к нам заехал гость на BMW X5 с жалобами, что спереди что-то стучит. Машину гость приобрел уже со стуком, обращался неоднократно в другие сервисы, причину стука установить так и не смогли. Мы раскачали машину на вибростенде, в процессе диагностики обнаружили, что стук идет от подушки двигателя. Предыдущий владелец автомобиля менял подушку в другом сервисе, и при установке там сорвали резьбу. И, соответственно, подушку не закрепили как нужно. Если вас беспокоят стуки, скрипы в вашем автомобиле, записывайтесь на диагностику на вибростенде.